Слово Священного Писания. Только в Боге успокаивается душа моя, ибо на Него надежда моя. Только Он твердыня моя и спасение мое, убежище мое, не поколение. и спасение мое и слава мое, крепость сил мое и упование мое, Боге. Народ, надейтесь на Него во всякое время и зевайте перед Ним сердце ваше. Бог нам прибежище. Аминь. Во славу Божию будем петь псалом номер 66. Слова будут на экране. Мне это сейчас обратимся к Господу в одной общей молитве. Добрый наш Небесный Отец, просим, чтобы ты простил грехи наши, очистил нас от всякой неправды, благословил народ, который пришел сегодня поклониться Тебе. Просим, чтобы ты благословил все это служение, когда мы будем вспоминать Твои страдания, благослови каждого здесь присутствующего, благослови пастора, когда он будет вести это служение, благослови весь Твой народ по всему лицу земли. Так что очень просим за нашу Украину, чтобы Ты помог, Боже избавил нас от, этих, от этой войны, которая продолжается уже много лет, Боже. И верим, что в 2025 году война закончится. Мы веряем, Боже, эту проблему в Твои руки, верим, что ты не оставишь нас и позаботишься. Будь я все прославлен возвеличен, дорогой Господь, Отец, Сын и Святой Бог. Аминь.